рискуем дроном, потому что ворох приближается, его надо якось выражить, чтобы он хотя бы отступил. Тому приходится иногда рисовать дроны, но, как говорится, лучше рисовать дроном, чем нашими ребятами. За ночь делается ровно 8-10 дней, днем от 20. Интересная работа, опасная работа, потому что тебя легко срисовать могут таким вампиром. Интересно, как он работает, опасно, как он работает, в принципе. И сама работа вампира тоже непосредственно выручает в наше нынешнее время по логистике. По что она не сильно влияет, Lyakas, čia numėdamas, man žinai, barjerokas ne masas, bet daugiausia vampiro...